Пробуждение с кашлем — не лучшее начало дня. Кажется, только глаза открыл, а в горле уже першит, в груди хрипит, будто всю ночь кто-то пыль мешал. Удивительно, но врачи говорят, это вовсе не простуда. В этом видео вы узнаете, почему кашель по утрам может быть сигналом серьезных нарушений и как справиться с ним без таблеток. Меня зовут Валентина, мне 65 лет. В молодости я была акушеркой, а теперь учусь слушать свое тело и делюсь тем, что действительно помогает. Началось все пару лет назад. Просыпаюсь и сразу кашель. Сухой, навязчивый. Я человек не капризный, но это меня утомляло. Особенно зимой. Думала, воздух сухой, включала увлажнитель. Не помогало. Потом решила, пора искать, в чем дело. И, вы знаете, нашла. Точнее, много чего по пути нашла. Поэтому расскажу, как я поняла, что утренний кашель — это не просто пересохло в горле. Первое, что мне подсказал один знакомый пульмонолог. Проверь, не из-за желудка ли это. Оказывается, у многих с возрастом начинается скрытый рефлюкс. Это когда кислота поднимается из желудка ночью, пока ты лежишь, и раздражает дыхательные пути. Но никаких изжог ты при этом не чувствуешь. Зато горло утром как будто ошпарили. Я стала спать с приподнятой подушкой. Потом на ночь перестала пить кефир и есть творог, кислота стимулирует выработку кислоты. И знаете, легче стало. Второе, что я проверила, пыль. Но не та, что на полках, а пыль в подушке. Старый пух — это просто кошмар. Его невозможно вычистить, там целая армия клещей. Я поменяла подушку на бамбуковую. Спать сначала было непривычно, зато кашель стал тише. Третье, я отказалась от ароматизаторов. Вот эти палочки, спрей — красивая вещь, но для утреннего горла яд, особенно если спишь с закрытыми окнами. Я стала проветривать спальню даже зимой. А рядом с кроватью поставила маленький сосуд с морской солью. Ее запах слабый, но воздух очищает отлично. Четвертое — вода. Но не просто вода, а теплая, чуть солоноватая, с каплей масла. Перед тем, как встать с кровати, я пью пару глотков. Это врач тибетской медицины мне подсказал. Масло я беру оливковое. Смягчает глотку, а соль уменьшает отек. Так тело просыпается мягко, без шока. Еще один способ — массаж. Ни лица, ни шеи. А грудной клетки. 2 минуты похлопываний ладонями, как будто дыхание запускаешь. Только делать надо в тишине, не спеша. Иногда даже слезы наворачиваются, столько напряжения выходит. И последнее, что меня удивило, утренний кашель часто связан с эмоциями. Если я ложусь с тревогой, просыпаюсь с комком в груди. Это не метафора, прям физически. Начала делать простую вещь. Перед сном пишу 3 строчки, что хорошего было за день. И утром нет кашля. Совпадение? Может быть. Но теперь это мой ритуал. Так что если у вас кашель по утрам, не спешите пить сироп. Лучше послушайте себя. Вода, соль, подушка, проветривание, осанка — все это влияет. Проверено на себе. А еще разговаривайте с близкими. Иногда кашель — это голос, которому долго не давали сказать. Берегите себя. Если есть похожий опыт, расскажите в комментариях. Вместе мы точно что-нибудь допридумаем.